Всем привет! Мультик, я не могу. Сейчас минута, и уже начнется Новый год. Уже скоро это начнется. Можно ли детское шампанское? Так. С новым 2019 годом телеканал К1 весь год дарит яркие эмоции. Может, это не Не будет? будет, Соня, отодвинь телефон. Счастливого года! Дорогой Дедушка Мороз, Давай я. скажи, что меня Какой поднимешь. канал? Да ну любой на второй, на первый. Все уже пробункало. С Новым годом. По всем каналам. Новый год. Мама, я уже тёртая, увижу. А, что Соня, что неправильно. Что Ты это? нажимаешь? Куда нажимаешь? Уже 0:01 минута. Все. Правда, не успели загадать. Правда, не успели загадать желание. С Новым годом. Спасибо. С новым счастьем. С новым здоровьем. Да, всем нового здоровья. Да. Самое главное. А теперь дискотека. Пошли штаны одевать. Да, мы сейчас будем салюты. Штаны пошли одевать. Дурачка. Алика! Музыка тяпа-тяпа. Мой подарок. Мы сейчас будем салюты. Кола-кола. Соня, штаны одевай. Да одеваю я. Дашка, не Музыка. там видно будет. Наступил 2000. Монстр. Наступил 2019 год. Маму засними, она идеально. Улыбнись туда. Ой. Сейчас. Давай. Ты кажется, что второй день свадьбы, знаешь, все подряд и по улице ходят, знаешь. 2019 год. Так. Сейчас мы будем взрывать петарду. Ну, не петарду, а салюты. Не знаю, наверное, вот тут вот. Ну, с мамой и с отцом. Это что, в сторону? А, это просто О! Двое памяток за спиной сколько. О! Вот это классно было. Да, это прикольно. Хорошо, что я все сняла. Сняла? Да. Вот мы и закончили. Всем пока. Салюты! Вот салюты! Да, там красивые. Все? Он еще, видите, далеко. Вот еще какой-то летит. Везде салюты! Он, видите, везде салюты, тупо везде. Я даже не знаю, где снимать. Сейчас давайте все пройдут, а потом мы и будем. Уху! Вау! Вау! Круто!
Сейчас наши будут салюты. Ого! Твою мать. Мама. Уходим! Уходим! Это был салют слишком опасный. Она упала. Но он высоко стрелял. Да, он просто разлетелся во все стороны. Хотя вона 2 кирпичика. О, господи, это было так стрёмно. Слава Богу, все живы, здоровы. Хоть на чужие салютики посмотрим. Вон, видите, далеко там тоже есть. А, о, да. Ого! Бля, вообще крутяк. Да, они такие разноцветные. Еще поболтали, Вот. Там такие кадры. И вот там вот. Ой. да. Да туда, он, глянь. Красотища. Туда ходи сразу. Там, Вау! там, вау. Глянь. Стой, подожди, там будет. Вон, там, глянь. Да ну там маленький, ничего не видно. О, Видишь, он маленький. вот тут вот круто. О, летит. Давай, еще летит. Да, очень красиво. Ну тут покруче, конечно, он просто далеко. Блин, почему оно так красиво? Класс. Да? Сегодня будет день фейерверков. Подождем, мама. Да, подождем. Вау, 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 вау. Вау. Блин, это так круто смотреть. Круто. Вау. Вау. Ура! Без остановок. Класс. Да. Вау. Вот там вот еще очень далеко. Все, вот там вот закончились. Не знаю. Свет включить. Блин, ребята, эти салюты просто чудесные, серьезно. Обожаю салюты. Никогда так много не видела. В том году их вообще так Соня, много. смотри. Смотрите! Что это летит? А! Рома. А где она? Не знаю. Упала, наверное. Слава Богу. Слепоту. Там какая-то большая летела. Вот там, вот видите, далеко салюты уже. И там. Хорошо, что с телефоном. Мама, так еще какая-то большая летела на небе. Я уже не знаю, где снимать. Везде салюты. Просто везде. Вот там вот еще. Блин, их так много вообще. Мне так нравятся эти салюты. Я сейчас телефон сядет, Рома. Беги со своим. Я не хочу.
сейчас будем снимать, а это... Нашу ношу. А вы еще там стоять хотели. Между прочим. Все? Да, любовь это так красиво. Да, типа, там вдалеке. И он вдалеке, дыш. Дыш. Все, всем пока.